А для начала я посоветую вам подписаться на канал в гостях у Влада Д. Ну что ж, дорогие друзья, видео мы теперь начинаем. Ну что ж, дорогие друзья, всем привет! Сегодня мы поиграем в такую игру под названием «Пусть художник». Это крокодильчик новый. Ну что ж, давайте. В первом крокодильчике у вас высветится такая большая экран. Такой большой экранчик, и там будет написано. Знаете, что будет написано? Отгадай. Я буду рисовать слона, так что в нижней рамочке напишите слон быстренько. Ну, чтобы продолжить игру. Да. Ну что ж. Вот котик художник грузится. Я тоже такой могу нарисовать. Вот и все. Глазки и ротик. Вот и все. Потом высветится вот такая картинка, и вы должны выбрать сундучок, чтобы вам попалась монетка. Ну что ж, нажимаем на какой-то холст для новичков сначала. Ну, я выберу 6 человек, потому что в малом обществе мне будет очень худо. Ладно. Понятненько. Ну, я снимаю летсплей про эту игру. Ой, посмотрите, какая милая тявка. Хотя она не милая. Давайте. Что он пишет? Что? Зить. Амон. Амбар. Амбал. Ну ладно, дорогие друзья. Всем пока. А еще будет ссылочка в описании про дешевых пэтов. Ну что ж, всем пока.